Добро пожаловать на мой канал. Осень – бесконечный источник вдохновения. Осень завораживает красивыми сочетаниями цветов, яркими пейзажами, радует богатым урожаем и вдохновляет на творчество. Дома хочется создать атмосферу уюта и осеннего очарования с присущей осени красочностью и колоритностью. В создании осеннего декора мне помогут натуральные природные материалы. Мне понадобятся различные шишки, плоды рябины, калины, шиповника, черноплодной рябины, каштаны, яблоки, декоративные тыквы и ивовые прутья. Прутья формирую в виде круга. Это будет основа для осеннего венка из яблок. Закрепляю его с помощью джутовой веревки. Теперь украшаю веночек яблоками. Для этого делаю отверстие в яблоке с помощью бамбуковой палочки. В получившееся отверстие продеваю проволоку и закрепляю яблоко на веночке. Теперь добавляю листья, шишки, плоды калины и рябины и сухоцветы. Креплю их на горячий клей. Осенний веночек из яблок готов, украшу им камин. В каштанах проделываю отверстие.
Плоды рябины, шиповника, черноплодной рябины и каштаны нанизываю на нитку. У меня получилась красочная гирлянда для украшения камина. Трудно представить осенний интерьер без тыквы. Тыквы хороши не только в виде блюд, но и в качестве осеннего декора. Особенно хорошо смотрятся такие декоративные миниатюрные тыковки. В яблоке удаляю сердцевину и вырезаю отверстие. Внутрь вставляю свечку-таблетку. Делаю отверстия, в которые буду вставлять рябину. Маскирую неровный край с помощью джутовой веревки. Приступаю к украшению ягодами. Из ивовых прутьев плету небольшой веночек.
Приклеиваю картонное дно и украшаю листьями, шишками и ягодами. Украшаю веночком подсвечник. Такие предметы декора, сделанные с теплом своими руками, создают уют и осеннее настроение дома.